Тут такое последнее урожай. Это значит последние жатву душ. Последний массовый приход ко Христу множества народов, которые должны произойти в пришествии Иисуса Христа, Его Сын. А когда Иисус придет, значит мир приходит к концу. А мы будем там всегда с Ним. Мы будем дать Ему отчет, как мы были верны своему призванию. Это очень важно. И вот. И Бог говорит, я хочу, чтобы ты построил большую и сильную церковь в Киеве. Я это написал. Вот там написано. А потом, через несколько месяцев, после того, как я уже молился о том, как это делать, потому что в это время я был один. И я говорю, как один создать церковь? Приводил людей и зачем, и такие вещи. И Бог просто начал дальше говорить. И он говорит, видишь, первый план, первый этап моего плана для последней жатвы уже совершился. Это то, что коммунизм должен рухнуть, yes, и восточные страны Восточного Европы должны открыть свои двери для Евангелия. Видите, ради того, чтобы проповедовано было здесь Евангелие, только ради этого Бог закрушил коммунизм. Только ради этого. Потому что это есть та стена, которая стояла между Евангелием и народом. Это была идеология, которая занимала место Бога в сердце людей. Поэтому необходимо, чтобы Бог эту систему разрушил. Если коммунизм не противилась религии или Бога, она бы продолжала существовать до завтра. Это идеология людей, которые хотят ставить себя Богом, а игнорируя Бога, забывая, что это Бог создал их. Поэтому Бог смотрел и сидел там смеялся над ними. На свое время я все равно вас уберу. Амин. И Бог говорит, что эти народ Восточной Европы уже сейчас познали Господа и приходят к Нему, слава Богу. Но Он говорит, я хочу создать таким же образом жатву в арабском мире. В арабском мире и в Китае. Я отчетливо слышал. И он говорит, я хочу использовать для этой цели верующих бывшего Советского Союза. Поэтому тебе надо создать сильную церковь. Потому что вы должны готовиться ехать сюда. В это время, конечно, я был один. Я вас не видел, you know. Сейчас легче об этом говорить. Но тогда я вас не видел. Я никого не видел рядом. И я только было слово от Господа. Видите, когда у вас есть слово от Господа, пускай придет землетрясение, пускай придет буря, пускай придет ветер, вы не поколебимы. Пускай весь мир говорят то, что они хотят. Пускай они говорят. Пускай все люди, которые живут на Украине сегодня, говорят, что ничего не получится. Идиот, делайте то, что Бог говорит. Когда Бог говорит, все остальное мелочи. Бог будет приводить людей на свой путь. Но если они будут столкнуться, они будут отбивать, но Бог будет приводить других на место их. Видите, люди всегда могут вас разочаровать. Люди всегда могут всегда вас предать. Однажды я говорил это с Юрием Ивановичем. Он указывал пальцем на некоторых лидеров церкви, что эти люди... Я говорю, ты знаешь что? Когда потрясение приходит, эти люди, на которые ты указываешь пальцем, как лидеры, они впервые упадут. А потом он недавно просто подошел ко мне и говорит, что да, как то, что ты сказал. Поэтому я не разочаруюсь. Ничего, человека, который ходит по Слову Божьему, человек, который знает, как Бог действует, ничего его не составляет распор. Аминь. Вы знаете, как Бог действует, и Бог вас просто информирует вовремя. Поэтому мы как церковь имеем сил, мы имеем призвание, мы имеем то, что Бог, к чему Бог нас призвал. Первая задача – это построить большую и сильную церковь. В протяжении этой недели я уже молюсь об этом, и на пасторском мы молились об этом. Господь, во имя Иисуса, преврати наше количество в качество. Преврати наше количество в качество. Преврати количество в качество. Чтобы люди не просто ходили в церковь и сидели
чувствовали себя хорошо и уходили. А чтобы они были людьми, которые будут знать Бога и будут служить и действовать для Него. Чтобы они были людьми предназначения. Люди, которые могут брать бремя людей на себе. Люди, на которые Бог может положиться. И говорит, я знаю Иова, я знаю Сергея, я знаю Юру, я знаю Наташу, я знаю Николая, я знаю Федору, я знаю, кого угодно. Что он, даже если мир превращается вверх ногами, он не подвинется, он не поколебает. Это то, что Бог говорил об Иове. Я знаю, что он будет послушен мне всегда. Вы видите, непослушание, либо лидер домашней группы, либо пастор, либо кому-то в церкви, это всегда носит за собой последствия. Поэтому Бог ставит нас послушанием, степень. Это то, что Сатана делал Люцифер, и поэтому он упал. Когда человек не послушен, это начало его падения. Здесь? Поэтому мы должны быть послушны Богу. Если Бог сказал, ехал в Китай, мы куда поедем? Значит, не в Нигерию, а в Китай. Если Бог говорит, чтобы мы построили сильную и большую церковь, значит, мы это будем делать. Аминь. Почему сильная? Потому что если мы не будем сильными сами по себе, эти все потрясения, эти все ветры, эти все бури, они просто нас задавят. Поэтому нам надо быть сильными в Господе, сильными в Его Слове, сильными в вере, сильными в любви друг к другу, сильными в Божьих вещах. Нам надо сила Божья, которая, если мы идем против горы, мы говорим, либо я с Богом, либо ты горе. Значит, что мы не поколебимы в своем исповедании. Когда мы стоим сильны, когда горе видит, что мы сильны, вы знаете, что происходит с горой? Горе передвигается и отдает вам дорогу. И вы проходите мимо без проблем. Потому что если мы не можем двигать горы, нам ни за что ехать в другие народы. Потому что есть территориальные духи, которые контролируют эти народы. Поэтому нам надо идти силой Божьей, с уверенностью Слова Бога, и знать, что мы имеем победу во Христе Иисусе через смерть и воскресение Его. Аминь. Поэтому самое первое начало, изначальная задача – это построить большую и сильную церковь. Тогда мы можем захватить Украину, но основное, Бог говорит, чтобы мы ехали в Сибирь, Китай и арабский мир. Но для этого мы, как церковь, должны быть сильными. Кто поедет сюда? Это вы. Это украинцы поедут сюда. Потому что Бог не только хочет, чтобы американцы или африканцы или кто угодно приезжали сюда, Бог хочет, чтобы мы тоже начали поехать сюда. Поэтому для этой цели Бог нам дал библейскую школу, и однажды он мне разбудил ночью и дал мне полную программу. Я не хотел создать библейскую школу. Но слава Богу, что Господь имеет больше планы и лучшие планы. И он дал нам библейскую школу, и мы называем ее миссионерская библейская школа Иисус Навин. Миссионерская библейская школа Иисус Навин. И это первая подобная на Украине. И то, что она будет делать для Господа, только когда мы попадем на небе в вечности, мы будем видеть результат. Потому что уму нашему сейчас непостижимы. Аминь. И, я что-то имею в голове, я что-то имею в духе, я вижу, то, что я не вижу конец этого. Потому что люди, которые выходят оттуда, они будут истек людей, которые будут собирать постоянный урожай для Царства Божьего. Поэтому ты должен быть сильный, как член этой церкви. И поэтому Бог тебя привел, чтобы быть здесь и исполнять видение, которое Бог дает этой церкви. Если Бог тебя привел, допустим, в церкви победу, значит, Бог хочет, чтобы ты там остался членом, и чтобы ты вместе с пастором этой церкви исполнять Божье призвание на свою жизнь.
Поэтому когда, допустим, люди переходят из церкви в церковь, необходимо, может быть, власть, который там, пастор, кому Бог дал это видение, дал тебе, чтобы он дал поручение, что я сознательно отдаю этого человека кому-то. Потому что к евреям, давайте откроем евреям, вы должны понимать, почему Бог говорит то, что Он говорит. Допустим, к евреям 10 глава, 25 стих. Библия говорит, чтобы мы не оставляли наши собрания. Почему Он такие вещи говорит? Вроде бы церковь это одна и то же. Но потому что у него есть определенное призвание для конкретной церкви. Он говорит, 25 говорит стих, 24. Будем внимательны друг к другу, поощряя к любви и добрым делам. Евреям 10, 24, 25. 25 стих говорит, не будем оставлять собрание своего. Что написано? Не будем что? Я помню такую историю. Один человек пришел ко мне, не один. Пару людей приходили ко мне, они говорили, Бог нам сказал, чтобы уехать или перейти с этой церкви в другую церковь. Я говорю, какой Бог? Потому что Бог не говорит ничего, который против. Видите, когда люди вам начинают говорить что-то, которое против того, что написано в Библии, будь осторожны об этих людей. Но Бог не может говорить что-то, которое против. Я, допустим, понимаю, если человек говорит, я хочу что-то делать. Но тогда не обманывай Бога, не переписывай Бога. Вы поняли? То есть, если ты хочешь, ты не должен путать свои желания желанием Бога. То есть, Бог никогда не противоречит его слова. Я говорю, во-первых, это против слова, они никогда не видели, что это написано. А потом я говорил еще им о том, что если Бог хочет, потому что я пастор церкви, Бог бы мне сказал. Интересно. Короче, здесь написано, не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обещаний, но будем увещевать друг друга. И тем более, чем более усматривайте приближение дня оного. Поэтому мы будем благословлять друг друга и мы имеем призвание, братья. Поэтому для этого призвания нам надо делать то, что Бог нам говорит делать. Мы начинаем библейскую школу, и я считал программу этой школы в четверг нам. И я забыл упоминать об одном предмете, который очень важный, курс. Это курс английского языка. Это будет один из курсов этой библейской школы, потому что если мы готовим миссионеров, то мы должны дать им язык, на котором размовляют. Аллилуйя. То есть, если вы чувствуете что-то в духе, что когда-то я буду если вы чувствуете что-то в духе, внутри где-то там, вы чувствуете, что вы будете проповедовать в другой стране. Я не знаю, через 20 лет или через 30 лет, но я чувствую, что это будет. То это школа для вас. Аллилуйя. Но помимо этого, мы, конечно, будем готовить всех желающих из нашей церкви. Всех желающих, потому что, видите, видение, которое Бог нам дает, это не обязательно, что все мы должны поехать в другую страну. Но, допустим, программа минимум, это начинается здесь. Чтобы построить сильную церковь и большую церковь, это зависит от всех нас. Поэтому мы будем готовить всех, которые идут от нашей церкви. И вопрос о том, люди уже спрашивают, будем ли мы принимать людей из другой церкви. Мы не будем принимать людей из другой церкви, если они просто придут сами по себе. Но если у них есть призвание, тогда они должны подойти к своему пастору, и чтобы их пастор их направлял. И этот пастор должен видеть, что да, у них есть видение, у них есть это самое призвание на их жизнь. И когда они закончат, мы отдаем им пастору, обратно говорят, пастор, вот твой студент. Аллилуйя. И поэтому мы можем принимать людей из другой церкви, но только если у них будет направление. Еще люди задают вопрос о том, как насчет наших студентов. Будем ли мы направлять наших студентов, то есть наших членов, в другую церковь, или в другую библейскую школу, или в другие библейские школы.
Видите, у нас уже есть своя библейская школа, поэтому Бог сказал, чтобы мы начали свою библейскую школу. Потому что для каждой церкви у Бога есть призвание. Определенные задачи, которые они должны выполнить. И поэтому Бог знает, как готовить вас к этому заданию. И поэтому мы, конечно, благодарны очень много библейских школ на Украине, которые делают большие дела для Господа. Мы благодарны Господу за них. Но слава Богу, что Он нам дает тоже свою. Аллилуйя. И поэтому мы будем слушать сейчас курсы, которые мы будем рассматривать. Первый, это у нас видеокурсы будут идти. Исцеление больных, как исцелять больных. Если вы пособираете ездить по странам, вы должны знать, как исцелять больных. Особенно если вы поедете в Индию, там очень много больных. Хорошее. Исцеление больных – это видео хантеров. Божьи генерали – это видео Леадон. Да, генерали – это значит люди, которые уже, людей, которые Бог употреблял в нашем поколении, до нас. Люди, которые делали великие вещи для Господа. Есть видео такие, где рассказывается о жизни каждого генерала. И я надеюсь, что кто-то из вас тоже станет генералом в армии Божьей. И, вы будете смотреть, и вы будете знать, что это значит, Божьи генералы. А потом евангелизация силой. Вы будете смотреть, как Бог употребляет людей в нашем поколении, чтобы воскрешать мертвых, чтобы коляски поднимать людей, чтобы делать и проявлять силу Божью. И если вы хотите действительно делать что-то серьезное для Господа, вам надо чудеса и знамения, которые идет от Бога. И поэтому в нашей библейской школе это очень серьезная программа, это будет там. Это Бонки и другие служители Божьи. А потом у нас будет тема на истолкование Библии, анализ Ветхого Завета, анализ Нового Завета, книга Деяний апостолов, вера, побеждающий мир, власть верующего, искупление, возрождение, усыновление, демонология, духовный бран и служение ангелов, финансовая свобода, познание Духа Святого, миссия и мировая евангелизация, кто Бог, кто Он такой, святость в жизни и в служении, молитвенная школа, это дополнительно уже идет, молитвенная школа, у нас будет молитвенная школа, учиться как молиться, и школа прославления и поклонения. Учить людей, как поклоняться Господу и как прославлять. Доктрины Библии, во что мы верим, английский язык, второе пришествие и грядущий мир, что ожидает нас там. Если вы собираетесь проповедовать Евангелие, вы должны знать, что ожидает нас там. Многие это не знают. И мы должны это знать. А потом, последняя тема. На служение Сару. Как совершить свое служение с успехом. Как совершить свое служение, как апостол Павел говорит, что Господь, я добрым подвигом подвязался. Ты веру сохранил и течение совершил. И теперь я готов, Господь, принять венец, который ты приготовил для меня. Я сделал все, что ты мне поручил. Это честь. Сказать это в конце своей жизни. Аллилуйя. И мы должны научить людей, как говорить такие слова в конце их жизни. Мы верим, что люди будут приезжать к нам со всей Украины, может быть, не только с Украины, потому что будет известие о библейской школе Иисуса Навина. Слово будет идти. Аллилуйя. Но уже до этого уже у нас есть, видите, когда мы говорим такие вещи, очень важно, чтобы мы с вами знали, что мы не говорим пустые слова, то, что человек придумывает. И сегодня утром у нас была сестра из-под Харькова. Ее нет сейчас, да? Подойдите сюда, пожалуйста. То есть вы должны знать, что то, что пастор говорит со сцены, это не просто какие-то выдумки, и то, что Бог делает в этой церкви, это не случайно, и это не то, что человек может делать. Аминь. То есть я верю, что поле уже готово для нас. Но для того, чтобы мы могли делать то, что чему Бог нас призывает, мы должны быть готовы, как церковь, мы должны быть готовы быть и употребляемым Богом. Давайте будем слушать
просьбу, которую имеет для нас сестру. И я верю, что мы сможем. Господь даст нам силу и способность, чтобы мы могли помочь им во имя Иисуса. Я из города Лозовая Харьковской области. Наш город 100 тысяч человек. Вот, 2 маленьких завода, которые сейчас закрыты из-за кризиса, который в нашей стране разразился, вы знаете, порванные экономические связи. Вот, молодежь в унынии, значит, каждый 5-й, может 10-й курит конопли, колятся, варят там с ацетоном всякую гадость, колятся. У нас раз в неделю хоронят наркомана, это уже нормально. Как музыка похорона, это мы знаем, что кто-то превысил дозу, кто-то умер. Вот, за пьяниц вообще уже не говорю, все пьют. Вот, поэтому у меня очень большая просьба. У нас есть церкви слабенькие, там адвентисты, группки какие-то, баптисты, но церкви живого Бога, вот такого харизматического течения у нас нет. В Харькове есть и сильные. Но я 2 раза обращалась, приеду, там проведу евангелизационное служение и уехали. То есть мы там заброшены и позабыты. Я в вашей церкви слышала много от пастора из Гадича Полтавской области, Володи Июльском. Он говорил, что очень сильная церковь, действующая, где именно спасают людей, и наркоманов, и всех падших, которые уже фактически считались пропащими для Бога, но они были здесь подняты, служат и становятся пасторами, служителями, лидерами. Вот поэтому я приехала на конференцию в Дом туриста, к Макфареллу там проводил американец, и решила в этот момент, как раз этот момент использовать и прийти к вам с просьбой, чтобы направили кого-нибудь из ваших лидеров. Естественно, знаю, пастор не сможет приехать, Сандей, вот, а кого-нибудь из лидеров, чтобы приехали к нам, значит, и открыли, помогли нам открыть церковь. У нас есть маленькие группки, собирается молодежь, там по 15, по 20 человек, но они просто изучают Библию, и, конечно, нету там совершенно такой силы, вот, значит, и даров Святого Духа. Кончается тем, что ездят изредка они в Харьков там на служение, в Дворец культуры Хемза, там есть пастор Матьян от слова жизни Ульфа Экмана, вот, или в клуб железнодорожников, и все. То есть, в принципе, церкви у нас в городе нет такой, которая бы могла... Ну, обращаюсь к вам. Ну, вот так Бог мне на сердце положил к вам. Это с зимы у меня это такое на сердце лежит. И я Володе Юльскому сказала, что как только я буду в Киеве, вот я обязательно обращусь в вашу церковь, чтобы к нам приехали. Это у меня лежало на сердце, но, наверное, Дух Святой положил. Да, представители власти, у нас большой дворец культуры пустой стоит, против которого на лавочках обколотые все лежат, вот, значит, наркоманы. И представители власти не знают, что с ними делать. В милицию уже их не берут, потому что бесполезно брать. Вот, сейчас же у нас свобода выбора, можешь колоться, можешь хоть вешаться, что хочешь делать. Вот. Но все равно, значит, служители власти, это особенно в исполкоме, я сама учитель английского языка, и знаю всех в городе, руководителей наших, руководства наше. И они просят меня, они знают, что я езжу часто по конференциям, вот, и в Москву, и везде, и они говорят, если есть такая действительно конфессия, вот, если есть такая действительно сила, значит, привезите сюда, чтобы вот этих спасли, чтобы спасли их, вот, потому что в каждой семье, даже этих работников исполкома, в каждой семье, значит, есть, если не пьяница, так наркоман. Вот. И они меня просят, говорят, сначала я им рассказывала вкратце этим работникам, значит, исполкома, это бывшие горкомовские работники, сейчас они в исполкоме, в мэрии работают, в милиции. Вот. Значит, они говорят, что раз есть такая церковь, которая действительно это может сделать, значит, мы все сделаем, мы не будем брать большую аренду за Дворец культуры, самую такую, ну минимальную, вот, лишь бы только там проповедовало Слово Божие, и чтобы вот этих наркоманов могли исцелять. Вот, и приводить, говорится, в человек, ну, они-то, конечно, у них основная мысль не к Богу, а сделать их просто гражданами хорошими, чтобы они не кололись, не пили и все. Вот. Ну, вот такую просьбу я передаю. Я обещала, что как только буду в Киеве, я обязательно зайду вот, в церковь. Я им говорила, что есть такая церковь, там есть пастор Сандей, вот, по-английски это «Солнечный день». Очень приятное имя. Очень приятное имя. Чтобы вы знали, все это имя обозначает «солнечный день». То есть он свет миру. Вот Бог его, видать, назначил еще тогда. Вот. Такое имя ему дала мать. Вот. И все. Солнце миру. И когда Володя Юльский мне сказал имя это впервые, он его очень любит, Володя. А я говорю, какое имя приятное? Это же значит «солнечный день». Я говорю, вот мы это «солнечный день» постараемся сюда в Лозовую. Ну вот. Так что вы знали, что у вас солнечный день. Свет. Как в церковь, я сказал ей просто, что я не могу принимать это решение одна. Я просто понимаю, почему, я сейчас просто осознаю, почему Бог мне очень сильно
на душу положить, что мы должны начать библейскую школу. Я не хотел, серьезно. Потому что Бог, когда я хотел учиться в библейской школе Реме, я хотел поехать учиться, и я очень хотел учиться. И Бог мне сказал, что, ты знаешь, у меня есть разные способы подготовить своих служителей. И он говорит, что то, что ты здесь при коммунизме, это мы были подпольны. Он говорит, что ты прошел школу 6 лет пустыны. И у тебя есть здесь, у меня здесь есть работа для тебя, и тебе не надо ехать никуда. И, то есть у Бога есть планы, и как Он готовит своих служителей. Но я поэтому не хотел начать школу. Я говорю, я сам не ходил в школу, и я буду посылать туда, но я не могу этим заниматься. Я только хочу проповедовать. Но Бог говорит, что он не начинает школу для себя. Я начинаю школу ради тех, ради видения, которое Бог дал церкви. И ради того, чтобы мы могли исполнять то призвание, которое на нас лежит. Видите, это всего лишь одна такая нужда. И я знаю, что когда до окончания школы, может быть, очередь городов украинских будет просто выставлены, что приезжайте к нам. И, дорогие мои, то, что мы говорим здесь, это не шутка. Нам с вами надо быть серьезными. Нам надо быть серьезными с Богом. Мы люди предназначения. Судьбы лежат у нас, плеча. Либо мы пойдем, либо мы откажемся. Но сестра знает очень много церквей здесь. Она даже говорила, что она была на конференции, где были другие пасторы. Но почему-то Бог именно от нас. Я думаю, что это подтверждение для вас. О том, что мы не делаем свои дела. Что мы делаем, чему нас призвал Господь. Я просто хочу, чтобы если вы чувствуете себя призвание, конечно, если мы хотим ехать в Китай, с арабскими и так далее, мы должны сначала быть способны Украину привести к Богу. Не так ли? Поэтому мы не просто какие-то люди, которые собираются здесь по воскресеньям или которые имеют общие интересы. Мы есть люди назначения. Мы идем на небо, да, это правильно. Но это конечный итог нашей деятельности, нашего жизни здесь на земле. Но на земле мы должны исполнять, к чему мы призваны, дорогие мои. Давайте все мы будем просто сказать Господу, что Господь все то, что требуется от меня. Не все мы, конечно, поедем в нашу церковь в другом городе или в других странах, но мы можем что-то делать. Может быть, Бог требует от тебя, может быть, чтобы ты молился. Может быть, Бог требует от тебя, чтобы ты здесь что-то делал, грубо говоря, или чтобы деньги дать. Или что, я не знаю, что Бог тебя положил на сердце, но знай и скажи Господу, что то, к чему ты меня призвал, я это готов сделать, и я это сделаю. А люди, которые чувствуют призвание, пожалуйста, вы просто знаете, что сейчас вы можете учиться. А если вы, потому что эта учеба у нас будет очная, то есть 9 утра у нас будет до часу, до полпервого, будет академический, 3 часа академический, а потом у нас пойдет молитвенная школа или школа прославления, а потом английский язык. И поэтому просто это интенсивная подготовка. И Бог уже нам посылает очень много вещей. И мы благодарим Господу за то, что Он делает. Но больше того, мы будем еще благодарны, когда мы начинаем действительно приступать к делу. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас. Так и вы, да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Я читаю еще раз от Иоанна 13 глава 34-35. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Библия говорит, если ты хочешь знать верующего христианина, что он ученик Иисуса Христа, то, что тебе надо делать, это не начинать смотреть, когда-то я это делал. Это не начинать смотреть на том, какой у него духовный дар. Пророчествует ли он? Или что там еще люди делают? Или исцеляет ли? Надо начинать искать не
какое знание огромное у него есть. Надо начинать искать не как велика и величественна его вера. То, что надо искать, это другое. Надо начинать искать, насколько он любит. Здесь Библия говорит, по этой причине, или по этому показателю, люди будут знать, что вы мои ученики. Только если вы будете любить друг друга. Правильно, сестра. Только потому, насколько ты будешь любить другого человека. Мы же знаем с вами, что если ты любишь кого-то, ты не хочешь портить этого человека. Ты не приходишь туда-сюда и говоришь, что он мой лидер домашней группы или, лидер служения танцевальной группы, она такая плохая, или... То если ты любишь человека, ты хочешь посчитать этого человека, ты хочешь покрыть все его слабости. Ты хочешь дать ему что-то доброе, ты хочешь показать ему, ты хочешь себе дать ему. В четверг мы проповедовали о любви, и мы видели то, что есть любовь на самом деле. То есть, если ты ученик Иисуса Христа, то, что Бог ищет, чтобы тебя назвать учеником его, это насколько ты любишь братьев особенно. Насколько ты любишь других верующих. Вы понимаете, почему мы не очень любим критиковать православие и других людей здесь? Потому что они верующие. Они не все знают, как мы. Мы тоже не все знаем, конечно. Никто не все не знает. Если кто-то говорит, что он все знает, вы видите, что это человек вообще ничего не знает. Потому что даже Павел говорит, что он только что начинает. Он говорит, что он ничего не знает. Я только ищу, я стараюсь. Поэтому если какая-то церковь говорит, я знаю, что есть такие церкви здесь в Киеве. Мы только спасены. А они не крещены Духом Святым. Нету исцеления. Нету духовной дары. Но они говорят, это только мы. Это зачем? Даже в той церкви, где это есть, мы говорим, что мы еще ничего не знаем. Мы еще ищем. Аминь. Поэтому мы не говорим, что мы все знаем, но есть люди, правда, больше, которые мы знаем. Но мы не показываем это на показ, что мы такие, мы все знаем, мы исцеляем людей, а вы ничего не делаете. Нет, мы любим их. Потому что они омыты кровью Иисуса Христа. Потому что за них Иисус посчитал это достойным умереть. Если Иисус умер за человека, зачем кто я такой, что я его ругаю или пренебрегаю? Если Иисус умер за него, еще больше я вам скажу, Иисус не только умер за верующего, Иисус живет в нем. И Библия говорит, если вы что делаете для малого сего, вы делаете не для него на самом деле, вы делаете для меня. Если кто ругает одного верующего, он ругает не его. Он ругает кого? Бога, который в нем живет. Видите, но очень часто многие, даже верующие, которые уже ходят в церковь, я не знаю, сколько лет, они часто поступают очень небрежно к другому верующему. Но Библия говорит, что ты, я не должен быть таким. Почему? Потому что даже Бог не говорит, что мы критиковали людей, которые даже на самом деле что-то плохо делают. Бог говорит, молись за него. А если что, позови его и к нему и скажи ему то, что он плохо делает. Если он не послушен, позови второго или третьего. И перед этими людьми предупреждай его. Но если ты не можешь это делать, только молись. Здесь, поэтому, даже если одна, или он только что вчера покаялся, и он еще живет в грехе, это не твое дело судить его. Мы должны уважать друг друга. Мы, конечно, должны говорить им правду, но мы не должны их портить между собой. Здесь мы призваны любить друг друга.
Библия говорит, поэтому люди будут знать, что вы любите, что вы мои ученики, когда вы будете любить друг друга. Если мы не любим друг друга, мы еще до этого дойдем, вряд ли можно назвать нас истинными учениками Иисуса Христа. Давайте откроем первое послание Петра. 1 глава, 22 стих. 1 Петра 1, 22. Послушанием истины через Духа, очистивши души ваши, нелицемерному братолюбию. Постоянно любите друг друга от чистого сердца. Послушанием истины, здесь речь идет о нашем спасении, о том, что мы, благодаря тому, что мы послушали истины, поэтому мы возрождены, поэтому мы спасены. Вы видите, очень много людей слушают Слово Божие, допустим, по телевизору. Вы думаете, что только вы смотрите нашу передачу или другие христианские передачи? Нет, есть больше людей, которые смотрят. Но они не послушны этому слову. Вы здесь? Но потому что мы с вами послушны, поэтому мы пришли к Богу. Но то, что даже мы послушны этому слову Божьему, это не наши с вами заслуги. Библия говорит, что через Духа это произошло. То есть это благодаря Духу Святому. Это Дух Святой сделал это возможно, чтобы вы могли послушаться, взять слово, которое вело ваше спасение. Поэтому это то, что здесь имеется в виду 22, что послушанием истины через кого? Через Духа Святого. Очистивши души ваши, к нелицеприятному братолюбию. Очистивши. Теперь обращайте внимание на то, что я считаю здесь. То есть это Дух, который сделал вам послушным истине. Тот же самый Дух, смотрите на 22 стих, тот же самый Дух очистил. Здесь слово очистивший это прошедшее время, так? Через этого Духа, то же самое, Он очистил души ваши. Обычно, когда люди говорят, когда они пришли в церковь и говорят о том, что они не могут кого-то любить, или они не могут кого-то прощать, то это ложь. Здесь, может быть, я тебе говорю, что это ложь. Ты можешь прощать этого человека, даже если она теща, или теща, да, или свекрова. Даже бывшего мужа можно прощать. Аминь, да? Да. Почему? И откуда я это знаю? Потому что при возрождении есть Дух Святой, который делал возможно для вас принять Слово Божие. Теперь, когда вы приняли это Слово Божие, и вы послушали истины, это тот же самый Дух делает еще одну работу в вас. Какая? Она очищает вашу душу. То, что было закоплено, да? Закоплено раньше. То, что было спрятано раньше. Дух Святой, который спас вас, который возрождает вас, это одно из его задач очистить вашу душу от всех грязей, которые там были до этого. Поэтому здесь написано и говорится о том, что послушанием истины, то, что вы послушали, это значит, что Дух Святой уже это осуществил. Он уже очистил вашу душу. Он говорит, послушанием истины через Духа очистивши. Это Дух очистил души ваши. То есть, если вы сегодня пришли в церковь, и у вас есть горечь в отношении к кому-то, непрощение, или невозможно, вы просто думаете, что мне невозможно любить этого человека, он насколько меня обидел. So, не могу, никак. Я стараюсь. Или я стараюсь. Не получается. So, как только что вы пришли к Богу сегодня, что-то происходит в вас, если вы на самом деле покаялись, если вы на самом деле приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, если вы на самом деле искренне обращались к Богу, это Дух Святой, который сделал возможным вам послушаться истине,
toje moment, toje mnognavene zela lishua durabotu. Ona shiltil vashes dushi, so vimagli lubit vashivragov, so vimagli lubit imolisa zanina vide shivas, so vimagli prashat abijayo shivas. No, glavne seli, eto ashiski, eta tosh to navisa nazes, ashistiv shi dushi na shi ku nilise men nomu bratalubiu. Nilise men nomu bratalubiu. To jest? Nitoshte, oh, sister, daragaya, yazbialu blue kaneshna, brat, oh, tetako ishudeste. Abatom? Veni videli da. To jest, govori, brat, sister, oh, shudeste, na kwe vserkwi. Abatom? Ana, ja ivo, ne on meni ravisa. Это называется лице приятное, любовь. Лице приятное, лицо приятное. То есть, Библия говорит, что но Бог очищает душу нашу, чтобы у нас было не лице приятное, любовь к друг другу, братьям. Однажды я сказал это, и это серьезно так. То есть любовь, которая у меня есть к членам этой церкви. Я не могу сказать пальцу на кого-то, что я этого больше люблю, чем другого. Я просто всех люблю одинаково. Серьезно. Знаете, если я никогда вас не пожал руку, не волнуйтесь. Все в порядке. То есть Дух Святой что-то делает, когда Он приходит к вам, в вашу душу. И это потому, что Бог это обещал, и Бог это осуществляет. И это происходит тут же при спасении. Давайте откроем пророка Иезекииля. Книга пророка Иезекииля, 36 глава, 26 стиха. Книга пророка Иезекииля, 36, 26, 27 стихи. И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам. И возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное. Вложу внутри вас дух мой, и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять. Теперь послушайте то, что происходит с вами, когда вы приходите к Богу. Даже с самого первого дня. Hello? Теперь послушайте то, что происходит с вами, когда вы приходите к Богу. Даже с самого первого дня. Hello? Возьмите кого-то за плечо и говорите, что ты поспишь дома. Правильно, Юрий Иванович? Хорошо. Хорошо. То, что происходит при покаянии, когда вы приходите к Богу, даже если вы это делаете первый раз. Обычно, когда люди приходят в нашу церковь, вы знаете, что они сначала ожидают? Они ожидают получить исцеление от болезни. Вы видите, это всего лишь последствия чего-то. Это всего лишь последствия той работы, которую Господь делает в вашей душе. Поэтому, когда вы приводите людей сюда, и когда люди приходят сюда, то, что вы должны ожидать, давайте посмотрим то, что Бог говорит, что Он ожидает для вас. Не просто исцеление, не просто прославление, не просто хорошее состояние, хорошее настроение, но Бог делает что-то более глубокое, более сердечное с нами, когда мы приходим к Богу. Что Он делает? И дам вам сердце новое. Здесь? То есть, вы видите, ваше сердце очень важно для Бога. Помните то, что Иисус сказал, что то, что человек принимает, это не то, что оскверняет его. Но то, что оскверняет человека, это то, что выходит оттуда. Злое помышление, злобы, прелюбодеяние, блуд, кражи, ложь и так далее. То есть это то, что выходит из сердца оттуда. Библия говорит, вот это как раз оскверняет человека. Поэтому откуда Иисус говорит, что выходит эти вещи? От сердца. И дам вам
Сердце новое. И дух новый дам вам. Вы видите, когда мы были в миру, наш дух, это был дух Адама. Дух бутовства, дух я сделаю, как я хочу, эгоизма. Но Библия говорит, что когда мы приходим к Богу, мы получаем усыновление. Дух Божий рождает нас заново. Когда вы пришли к Богу, вы получили возрождение. Что такое возрождение? Это значит рождение заново. Теперь, ваша плоть не была возрождена, когда вы приходите к Богу. Плоть остается такой же, значит душа остается такая же. Но ваш дух новый. Библия говорит в 2 Коринфянам 5:17, ибо старое прошло, кто во Христе, все новое. Старое прошло, и теперь все новое. Это значит, это было раньше, когда ты не мог простить этого человека. Это было раньше, когда ты думаешь, что я никак не могу его любить. Это было раньше. До того, как ты получил новый дух. До того, как ты получил новое сердце. Представляешь, теперь у тебя уже есть новое сердце. Серьезно. Бог сказал. А если он говорит, значит он уверен об этом. О, аллилуйя. Аллилуйя. И 27 стих говорит, вложу внутри вас дух мой и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих. И уставы мои будете соблюдать и выполнять. Теперь скажите, пожалуйста, какой самый главный устав и заповеди Божьи? Вообще, единственная заповедь Божья. А? Любовь. Любовь к Богу и к ближнему, и к человеку. То есть, Бог говорит, вы будете ходить в его заповедях. Очень многие мы говорим, что я всех люблю, но этого он мне неприятен. Послушайте то, что здесь написано. 27 стих, последний там абзац. Давайте даже с первого, с самого начала, 27 стих. Вложу внутри вас дух мой и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих. Теперь, послушайте, заметьте себе слово здесь «сделаю». Бог сам. Сделаю то, что вы будете ходить в заповеди мои. Тебе не надо напрягаться. Что я хочу любить этого человека, но не получается. Я хочу прощать его, но не получается. Это потому что ты стараешься. Просто скажи Господу, Господь, я благодарю тебя, что ты мне даешь новый дух, новое сердце. Бог сказал, что я сделаю, что вы будете ходить в заповедях мои. Он сделает, не ты. Я сделаю. Поэтому полагайтесь на него. Господь, я верю тебе, что я смогу прощать своего бывшего мужа, я смогу прощать свою свекровью, я смогу прощать свою тещу и тому подробнее. И так далее, значит. Дайте своего начальника сиха. То есть Бог дает вам его дух. А Библия говорит, что Бог это кто? 1 Иоанна 4:8. Бог есть любовь. Если Бог есть любовь, Бог вам дает себя. И когда вы приходите к Богу, что-то происходит с вами, дорогие мои, и вы должны это знать, что вы имеете Божья любовь. Откройте, пожалуйста, к Римлянам 5:5. К Римлянам 5:5. Так. К Римлянам. Есть такая, да? Это в Новом Завете. К Римлянам. К Римлянам 5:5. А надежда не постигает, потому что любовь Божья излилась в сердца наши Духом Святым данный нам. Утром я задал людям такой вопрос. Любовь Божья, давайте задумаем об этом тоже на этот раз.
Любовь Божья – это любовь, которая любит только ближних, любит только верующих или любит всех. Это какая любовь? Теперь послушайте, это Божья любовь. Теперь что Бог говорит, что где это сейчас Божья любовь находится? Что Бог говорит об этой Божьей любовь в этом 5 стихе? А надежда не постижает, потому что любовь Божья, что сделала с ней? Излилась в сердца наши Духом Святым. Дane нам. Это значит, при вашем возрождении Бог что-то делает новое. Если Он вам дает свой дух, Он все потом помазывает. Ваше сердце – любовь Божья. А любовь Божья – это любовь, которая ко всем, так? Любовь Божья – это любовь, которая распространяется на всех. Поэтому, что еще скажем, а? Next love, да? Значит, вы можете прощать этого человека. Вы можете любить этого человека. Потому что есть что-то в вас, которое дает вам способность это делать. Есть что-то в вас, которое хочется это делать. Однажды кто-то говорит, что я не люблю свою тещу. И проповедник говорит, ты уверен, что ты не любишь. Потому что там написано дальше, что если кто не... Она говорит, я ненавижу. А проповедник говорит, тот, кто ненавидит кого-то, тот вообще не спасен. Она говорит, ну я знаю, что я спасена, я крещена Духом Святым и так далее. Он говорит, и ты говоришь, что ты ненавидишь эту женщину. Да, она мне сколько гадостей делала в жизни. Истории всякие. И проповедник сказал, это либо ты спасена, либо ты не спасена. А если ты спасена, значит невозможно, что это любовь Божья сделала в твоем сердце. Невозможно, что ты ненавидишь кого-то. Но если ты на самом деле ненавидишь, значит ты еще не спасена. Хорошо, я говорю, я тебе дам такой текст. Смотри на меня прямо в глаза и скажи, я какой-то, или какая-то, ненавижу свою тещу, этого, кого-то. Она говорит, я не могу этого делать. Это значит, на самом деле, у тебя нету ненависти к этому человеку. Раз ты не можешь это смотреть мне на глаза и сказать прямо, значит, ты просто не хочешь любить этого человека. Не то, что ты его ненавидишь, ты просто не хочешь. Но ты можешь. Потому что есть что-то в тебе, которое Бог тебе дал прямо. Что для тебя способен прощать и любить. Аминь. Я еще вам расскажу другое свидетельство. Одна сестра, я проповедовал, это здесь на Украине, я проповедовал в одном городе. И одна сестра мне начала рассказывать, что с ней произошло. Что они жили очень плохо с мужем и били ее. Есть некоторые мужчины, которые бьют женщины. Я говорю, что если бы когда я занимался спортом, я бы таки на дуэль вызвал их. Но слава Богу, что уже не надо дуэль, надо просто дать Евангелие и все. Спасется. Это лекарство. Когда он спасется, он перестанет бить. Хорошо, ничего. Потом продолжим об этом. Короче, они плохо жили, и он даже бил ее, и они ненавидели друг друга. Но она спаслась на пути. Видите, когда проблема дома, тогда люди начинают искать Бога. И она спаслась, и она, начала, конечно, относиться к нему более не так, лучше. Но он продолжал ее бить и не любил ее больше или что-то так. Но что-то произошло с ней, она сказала, что она заметила, что в церкви теперь она любит братьев, у них маленькая церковь, такой 40 человек или сколько там. Она начала заметить, что она любит людей, мужчин, сестру и братья, и она любит их очень какой-то необыкновенной любовью.
Она сказала, что я даже начинаю любить людей, чужих людей, больше, чем своего мужа. А потом она учительница в школе, старших классов. А потом она начала приводить людей к спасению, к Богу. А потом она говорит, что я, наверное, с ума вообще уже с ума зашла. Почему? Потому что она обнаружила, что она имеет такая тягость к этим людям, к этим детям. Что она чувствовала такую любовь к этим детям, что она говорит, я, наверное, ненормально. Как это я буду любить мальчишек? То есть она чувствовала, что она любит эти детей больше, чем даже своего мужа. И она потом поняла это, что это не потому, что она ненормальна, потому что она перепутала. Любовь, которая идет от нее к этим людям, она думала, что это любовь мужчины. Она не знала, что потому что дух ее, это ее дух, влюбляется в духа этих людей. Потому что мы такие созданы уже сейчас. Мы имели духа бунтовства, духа эгоизма раньше, но теперь это дух Божий, а дух Божий это дух любви. И когда ее муж пришел в церковь, она заметила, что теперь я могу любить своего мужа такой же любовью, как я люблю людей в церкви. Значит, я не скверная женщина. Это часто происходит в церкви. Я утром говорил об этом, что особенно в церкви очень многие люди часто влюбляются в пастора и проповедника. Вы знаете, почему это так? Потому что это человек, который дает вам слово жизни, дух его изливает от сердца к вам. И вы видите, что у вас какая-то чувство или любовь к этому человеку, и кто-то начал уже, наверное, думать, как эта женщина, что я, наверное, что-то со мной ненормально. Нет, вы нормальны. Это любовь не к плоти этого проповедника, а к его духу. Потому что так и должна быть. Здесь у нас должна быть такая же любовь между собой все. Ты любишь его. Ты любишь ее. Ты очень заботишься о ней, как о своем родном сыне, или мужа, или брата, или сестра. Ты просто потому что твоя любовь Божья излилась в твоем сердце. О, аллилуйя. Поэтому не думай, что ты, я не знаю, я, наверное, нет, все нормально. Ты просто постарайся любить всех людей таким образом. И это Бог дает такую любовь. Давайте откроем, пожалуйста, 1 Иоанна, 1 послание Иоанна, 3 главу, 1 Иоанна 3, 15. 15 по 18 стихи. Давайте с 14 будем считать, 14 по 18. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. И 15 стих, всякий ненавидящий брата своего, есть человека-убийца. А вы знаете, что никакой человека-убийца не имеет жизнь вечную, в нем пребывающий. Библия говорит, что если вы кого-то на самом деле ненавидите, значит вы вообще еще во тьме. Значит вы не верующие. Библия говорит, в нем нету жизни вечной пребывающей. Почему пребывающий? Потому что, может быть, действительно, эта жизнь вечная вошла когда-то. Но она не пребывает там, она уже вышла. Как только что ты начинаешь ненавидеть кого-то, который есть дитё Божие, ты перещелкиваешь твое спасение. Потому что ты не можешь любить Божьего дитё, ты не можешь ненавидеть Божьего дитё и говорить, что ты любишь Бога. Потому что Бог в нем живет. Значит, ты на самом деле ненавидишь Бога, который в нем живет. Поэтому, что бы он тебе не делал, от плоти или из разума, от души, ты должен иметь правильное отношение к этому человеку все равно. Потому что ты должен относиться к нему как к Христу. Здесь, если ты говоришь, я не могу это делать, я его ненавижу, тогда как ты можешь любить Бога, которого ты не видишь, если ты человека, которого ты видишь, ненавидишь? Hello.
Oh, hallelujah. Mene takia, initial. Payekale dashe. That you just been billy takiwe. Means mena, sir. Just not statistic. Любовь познали мы в том, что Он положил за нас душу свою, то есть Иисус Христос. Как мы знаем, что Он любит нас, на самое дорогое отдал нам. И мы должны полагать души свои за братьев. Тяжело, да? Не тяжело, нормально. То есть, Иисус дал нам пример, и Бог учит. Обычно многие спрашивают, до какой, сказать, она не разрешает ничего. До какой степени любить верующего? До той степени, чтобы отдать свою жизнь за него. Да, тяжело, да? Никто не говорит. Я сам умом не представляю это, но сердцем я могу это тебе представить. Чтобы ты любить своего брата во Христе. Так? То если придется выбирать, ты можешь идти за него. На смерть. Потому что это то, что Иисус делал для тебя. Поэтому мы тратим свое время, свою энергию на то, чтобы мы могли это делать, показать людям любовь Божью. Поэтому мы не просто приходим в церковь, чтобы, такие. Мы тратим что-то в себе. Таким образом мы отдаем свою жизнь этому человеку, нашим братьям и сестрам. Аминь. И 18 стих говорит, 17 стих. А кто имеет достаток в этом мире, но видя брата своего в нужде, сотворяет от него сердце свое, как пребывает в том любовь Божья. Hello? Это невозможно говорить, что ты любишь человека, если у тебя есть средства удовлетворения нужд брата или сестры, а ты закрываешь свои глаза на это. То это не братская любовь вообще. Это мирская любовь. А он что мне дает? Но мы не такие. Не такие. Это то же самое, что мы спасены, возрождены, мы знаем тайны для успешной жизни, мы знаем средств во избавление от проклятия, от мучения этого мира, от недугов этого мира. И мы это не делаем. Это не любовь. Допустим, если бы не благодаря сестре Наташе, которая ее нету сейчас, но она, свидетельствовала о том счастье, о той радости, которую она получила во Христе Иисусе, если бы она не любит людей. И не весь сказала это по телевизору, многие из нас не были бы здесь. И потому что этот человек любит вас, и он хочет поделить с вами то, что Бог может с вами изменить вашу жизнь. Не только сестра Наташа. Каждый собрание, каждая телевизионная передача, кто-то выходит смело говорит о том, как он жил, о том, что Бог дал их жизнь. Это пример того, что я отдаю себе кому-то. Видите, может быть, не у всех вас есть такая возможность, но Библия говорит, то, что у тебя есть, поделить с кем-то, особенно с братом и сестрой. Аминь. Алло. Тогда, что ты делаешь, чтобы поделить что-то, или чтобы брат или сестра в этой церкви знал, что ты любишь его или ее? Что ты конкретно, как член церкви, как член тела Христа, который Библия говорит, что поэтому люди будут знать, что вы мои ученики, если вы любите друг друга. Теперь вы говорите все аминь, значит мы любим друг друга. Но что ты делаешь конкретно, чтобы Богу показать, и сестре или брату показать, что ты любишь его. Практично. Потому что Библия говорит, что любовь должна быть практична.
Iisus a dat свою жизнь. Что ты делаешь? Может быть, ты не выходишь на сцену, как пастор. Может быть, ты не поешь на сцене, как группа прославления. Но что ты делаешь конкретно, чтобы Богу сказать, что Господь, я люблю тебя, и я люблю ближнего. Что ты конкретно, задавай себе такой вопрос, что ты делаешь для Царства Божьего на сегодняшний день? Или ты только приходишь, чтобы принять или принимать? Что ты другому отдаешь? Чем ты служишь другому? Говоришь, я не знаю, я не могу настроить аппаратуры, я не знаю, я не могу подключать микрофоны и так далее, или я не могу петь. Но кто тебе говорит, что это обязательно делать? Если ты был алкоголиком, и Бог тебя освободил от этого, но что ты говоришь другим алкоголикам? Это значит, Бог автоматически тебе дает служение. Может быть, это не это служение, ты будешь заниматься всей своей жизнью. Но до того, как Бог тебя покажет, на чем ты будешь заниматься, может быть, ты будешь проповедником или что-то, но от чего Бог тебя избавил, подели с другим, что страдает этим. Если ты больной, ты говоришь, что я не знаю, как проповедовать. Но скажи, если ты был больным, извините, и ты исцелился, и ты говоришь, что я не могу проповедовать, но я еще не готов. Но зачем быть готовым? Иди больным, все больные в этом городе. Иди кому-нибудь, и говоришь, что я был больной, я исцелен, Бог исцелил меня. Все. Ты раньше курил, ты говоришь, что я не могу проповедовать. Ну, иди скажи людям, вот, я раньше курил, я больше не курю. Это уже что-то. То есть, что ты делаешь конкретно? Чтобы действительно говорить, что я люблю Бога, я люблю людей. Видите, любовь, hello. Это очень многие люди имеют непонимание, неправильное понимание любви. Многие говорят, я люблю, я люблю, я люблю. Это не игра слов. И из-за превратного понимания любви, есть многие из вас сегодня, которые находятся здесь разбитым сердцем. Потому что кто-то говорит, что он любил вас, а потом издевался над вами. Это ерунда, это любовь мира сего, и это должно быть поконченным христианам. Мы должны людям показать, что такое истинная любовь. А истинная любовь делит тем, что у него есть, с другим. Вы здесь? То есть, если я говорю, что я люблю кого-то, допустим, Бог говорит, что Он любит нас. Чем Он доказал, что Он любит нас? Откуда я могу знать, что Бог любит меня? Тем, что Он отдал что-то мне. Но слава Богу, что Бог не просто отдал мне что-то. Бог отдал мне самое ценное, самое дорогое, что у Него. Jesus for you, yes. Если ты говоришь, что ты любишь ближнего, если ты говоришь, что ты любишь Бога, а что Бог требует от тебя сегодня, здесь, на земле? Он говорит, служи мне. Что есть церковь, где Он тебя поставил, чтобы ты мог других спасать таким образом, как Он тебя спас. Чем мне служить? Если это твоя проблема, я разрешу эту проблему сейчас. Потому что у нас есть очень много служений в церкви. Как можно служить Богу? Аминь. И пора наша церковь стала действующая церковь. Пора наша церковь, наши члены нашей церкви стали не просто греющие стулья. Пора мы стали действующими верующими. Были в силе, в деле, в слове. Аминь. Библия говорит, 18 стих. Дети мои, станем любить не словом только, или языком, но делом и истиной. Станем любить не только словом, но истиной. Давайте повторим эту фразу. Станем любить не только словом, но истиной и делом. Это значит, если мы любим Бога, мы что-то будем делать для Него. Это значит, если мы любим ближнего, мы что-то будем делать для ближнего. Дорогие мои, каждый член этой церкви должен иметь что-то, которое он делает. У тебя должно быть служение, которое ты несешь для Бога и для ближнего. Вы видите, я слышал об одном
об одном проповеднике, который явился ангел, и ангел ему сказал: ты строишь здание, ты делаешь то, ты покупаешь машину и так далее. Он говорит: но ангел сказал это. Но самое главное, что Бог считает, из денег, и все деньги, которые здесь есть на земле, деньги, которые Бог считает или ведет учет, это только те деньги, только те средства, которые идут на спасение душ. Я был шокирован. Ты можешь строить здания и так далее, но то, что Бог считает, и то, что идет, это деньги, которые затрачены на то, чтобы кому-то делать добро, чтобы привести кого-то в Царство Божие. Поэтому сколько из твоей энергии, сколько из твоей силы, сколько из своего средства уже трачены на эту силу, чтобы спасать людей. Может быть, ты только подключаешь аппаратуру, но Бог это видит, потому что ты используешь твою энергию. Но если ты приходишь только, чтобы себя насытить, Библия говорит, насыщать, Библия говорит, тот, кто сеет плод, значит, только для себя. Свою плод пожнет тленное. Но давайте будем начнем сеять другим. Здесь? Давайте преклоним нашу голову. Давайте преклоним нашу голову в молитве. Что Господь, употреби меня. Господь, употреби меня. Господь, я хочу любить не только в слове, но и в деле, Господь. Я хочу любить истиною. Я хочу найти свое место в церкви. Я хочу найти, как Тебе служить. В чем я могу Тебе служить, Господь? Я хочу служить Тебе, Господь, и служить своему ближнему. Открой мне, Господь. Поширяй меня в любви и в добрые дела. О, Господи, открой мне. Давайте все попросим у Него. Библия говорит, будем любить не только словом, но и истиной. Может быть, у тебя есть какая-то способность. Скажи Богу, чтобы Он взял это ничтожное, которое у тебя есть, чтобы прославить Его. Бог может использовать любое. Бог может использовать любого. Бог может использовать что угодно. Самое главное, что мы отдаем Ему на служение, что Господь возьми употреби. Возьми меня, употреби меня. Возьми мое время, мои деньги или что угодно, употреби. Чтобы другому помочь, чтобы спасать душ, чтобы свою силу исполнять здесь на земле. О, употреби меня, Господь. О, употреби меня, Господь. О, употреби меня, Господь. Shaka salara makoso kosolo baba baba baba. Shilara makusu kotoro baba baba siketelere mokosondoyo. Oh, Atez vai bien Isusa. Oh, Atez vai bien Isusa. Oh, me отдаем себе в Твое служение, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты спас нас, но мы хотим, чтобы через наши действия, через наши жизни, другие также были спасены во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя, Господь, за это видение, которое Ты даешь этой церкви. О, мы благодарим Тебя, Господь, за сестру, которая приехала из Харькова, и за это призвание, за эту просьбу, Господь. Мы хотим быть полезным Тебе. Мы хотим быть полезным для Твоего царства, для назидания Твоего царства по всей земной во имя Иисуса.